Мы жили со своей лучшей подругой через стенку и решили сделать язык постукивания. Например, стук 3 раза значит «привет», 1 раз «что делаешь?» и так далее. Однажды я ей стучу «что делаешь?», а она мне стуком отвечает «я всегда рядом». Я не поняла, что это значит, позвонила ей, а она отвечает «я сейчас не могу говорить, я с родителями у бабушки в гостях, давай позже», и положила Я начинающая пупытерка. трубку. Меня охватил ужас, когда я поняла, что дома никого нет. Тем не менее, я легла спать, но ночью меня снова разбудили стуки в стену. Позвонив подруге, я поняла, что она до сих пор у бабушки. Далее я начала слышать крики, и будто кто-то рычит и скребется по всей стене. Я вызвала полицию и попросила подругу срочно приехать. Когда мы все зашли в квартиру, мы пришли в ужас. Все обои были разодраны, сломана мебель и выбиты стекла. Они сразу съехали оттуда. А я до сих пор слышу стуки, которые говорят мне: я всегда буду рядом, я всегда буду рядом.